Вот куплен новый карданчик, и на нем уже есть доработка. Вот здесь вот в верхней части стоит стопор кокс под шестигранничек, и он поджимает внутренний стержень этот на шлицовке, который. Потому что при эксплуатации длина этого кардана она не изменяется. Я по аналогии тойотовской думал, что при опускании руля она здесь меняет свою высоту, длину, то есть. Вот, а оказывается, пошевелил, нет. Длина и высота меняется вот здесь вот в верхней части. А кардан как стоит на этой длине, так и остается. Это сделано шлицевая для того, чтобы можно было демонтировать этот карданчик для установки, короче. Вот. Но при установке вот этого нового кардана стук полностью ушел прям. То есть даже намека нет.